Всем привет! На связи Фокс, вы на канале Лесной Партизан. Сегодня отличная погода, легкий снежок, на улице тепло. И я предлагаю вам вместе со мной прогуляться по этому прекраснейшему зимнему лесу. Пойдемте. Я думаю, здесь мы устроим первый привальчик, так сказать, позавтракать. Позавтракаем мы с вами обычным сублиматом, чашкой супа. Всем приятного аппетита, кто будет кушать вместе со мной. A few moments later. Ну что, вот и поели, обогрелись, так сказать. Теперь можно обратно в путь. Сегодня на обед у нас будет вареный рис с рыбным фаршем обжаренным и специями. Ну а после прошлого раза... Ёбаный в рот, сука! Я все же решил, чтобы не попадать в просак, приобрести газовую плитку комфорт входную. И сегодня мы будем готовить на ней. Работает она так. Баллон подключается к самой комфорке, включается газ. Зажигаем, добавляем чуть-чуть газку. Все, в принципе, готовить можно. В раскаленный с маслом уже добавленным котелок добавляем рыбий фарш. Наш фарш уже почти готов. Добавляем специи. И доводим до полной готовности. После запускаем рис. A few moments later. Поставил воду на рис. Сейчас закипит. Будем добавлять и варить. Пока вода закипает, я решил прогуляться по окрестностям и посмотреть местную жизнь.
Вода закипела, добавляем рис. Рис сварился, все перемешали. Вот такая вкуснятина у нас с вами получилась. Ну что, будем пробовать. Что я вам могу сказать? Скажу честно, получилось. Хуета. Чё, давайте собираться и в путь. Еще немножко прогуляемся, пока не свечерело, и на базу. С вами был Фокс. Это канал Лесной Партизан. Выбирайтесь почаще на природу и не переключайтесь. Дальше будет только интереснее.